Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні. На России хотят прямых переговоров с Украиной, а в Кремле вышли с очередной манипулятивной риторикой касательно мирных договоренностей. Трамп тем временем заявляет о собственном величии, о том, что Путин его уважает, не замечая, казалось бы, очевидных вещей. События этих дней обсуждаем с Сергеем Жирновым, экс-сотрудником КГБ и службы внешней разведки СССР. Сергей, здравствуйте. Здравствуйте, Альбина. Привет всем нашим зрителям. Спасибо большое, что вы присоединились. Зрителей сразу хочу попросить, пожалуйста, поставьте лайк этому видео, пишите свои комментарии, что вы думаете касательно нашего разговора. Сергей, ну а к вам у меня первый вопрос. Очень много сейчас обсуждается вот это вот заявление Трампа о том, что он хотел бы быть папой римским следующим, и я был бы рад услышать, что президент Трамп не против того, чтобы стать следующим папой римским, и это будет действительно темная лошадка, но я прошу папские конклавы верующих католиков отнестись к этой возможности с пониманием, написал в своей соцсети экс-сенатор Линдси Грэм после заявления Трампа о том, что он видит себя новым папой. Правильно ли я понимаю, что юмор в мировой политике сейчас выходит на новый уровень, или к чему сейчас все эти заявления и обсуждения? Или это такой отвлекающий маневр от чего-то более важного? Не, вы знаете, я думаю, что это вообще никакой не юмор. Я думаю, что это надо воспринимать просто вот так как есть, на полном серьезе. Потому что я вам напомню, что папой можно избрать любого католика. Любой человек, который принят в католическую церковь, может быть избран папой. То есть ни в каких папских документах нет обязанности, чтобы это был священник католический или кардинал. То есть на самом деле можно взять просто любого человека, верующего, католика, и избрать его папой. Поэтому в этом смысле, так сказать, Трамп, если он себя считает католиком, вот здесь я немножко сомневаюсь, потому что я не очень в курсе того, какой именно конфессии или там какой именно группе в католической церкви он себя относит. Вот мы знаем точно, что Джей Ди Венс точно себя считает католиком, да, и, по-моему, даже Джо Байден считал себя католиком. Вот по поводу Трампа, я не знаю, у меня такое впечатление, что он больше относился к другим каким-то течениям христианским. Вот. Но, в общем, он просто, его понесло просто, потому что он же вот недавно говорил уже о том, что он управляет всем миром. То есть все, но у него просто кукуха поехала на самом деле. То есть он ощущает себя самым главным человеком на планете. Ну вот мы как бы здесь какие-то психиатрические диагнозы ставить не будем, но выглядит это, ну, мягко говоря, странно, и рейтинг Трампа падает. Падает достаточно серьезно. Вот после 100 дней у него рекордно низкий рейтинг среди американских президентов. Как вы считаете, вот какая дальнейшая судьба Трампа политическая может быть? И если сейчас импичмент невозможен, то каким политическим курсом пойдут Соединенные Штаты, соответственно? Ну, во-первых, я глубоко убежден, что Трамп – это психиатрический случай. У него действительно кукуха поехала. И у него, допустим, если вы посмотрите, как он зациклен абсолютно психологически на Байдене, и как он постоянно его упоминает, и как он постоянно не может пережить того факта, что Байден ушел в историю победителем Трампа. И что Трампу не удалось взять реванш у Байдена, потому что Байден снялся с президентской гонки в прошлом году, и вместо него выставили Камалу Харрис. И хотя ее Трамп победил, но Байден ушел в историю абсолютным победителем Трампа. И Трамп это пережить не может, это абсолютно психиатрия. Вот. И очень многие заявления, которые с этим делом связаны, они, в общем, вполне себе ими должны заинтересовываться как минимум психологи, ну а по делу, конечно, психиатры. Вот. Ну а дальше все с его всякими рейтингами. Вы знаете, он человек, который имеет очень четкую базу электоральную, и одновременно очень большой антирейтинг. И поэтому я вам уже говорил в анализе после 5 ноября, что это не Трамп выиграл эти выборы, это проиграла Демократическая партия. То есть это какие-то люди, которые голосовали за демократов или которые раньше сомневались,
пришли просто для того, чтобы выразить свое несогласие с демократами, которые не смогли найти хорошего кандидата, которые пытались выставить Байдена больного, старого, значит, на второй срок, которые потом нашли эту самую Камалу Харрис, которая, в принципе, не очень сильным кандидатом являлась. И вот это голосование, это было голосование протестное против демократов, а совсем не голосование такое за Трампа. И сейчас, когда он пришел в Белый дом, происходит, во-первых, обычное дело, то есть обычно, когда президент заезжает в Белый дом, у него самый высокий рейтинг, а потом всегда рейтинг идет только вниз, потому что он начинает заниматься конкретными делами, и когда вы занимаетесь конкретными делами, то есть вы либо не выполняете свои обещания, либо наступаете кому-то на больное место и начинаете терять голоса. Но вот если вы посмотрите на динамику того, как это происходило с Трампом в первую каденцию, то с ним это произошло абсолютно точно так же и в первую каденцию. Он очень быстро потерял голоса до примерно 40%, но в отличие от всех остальных президентов, он ниже 40% практически никогда не опускался. То есть вот вся шелупонь, которая к нему пришла, и которая принесла ему голоса протестные, вот она от него сейчас вся отошла. А его электорат, вот эти 40%, он у него абсолютно пуленепробиваемый, он у него ядерный электорат, и что бы Трамп ни делал, он же сам говорил, что он может взять пистолет, выйти там на 5-ю авеню в Нью-Йорке, убить любого человека, и ему ничего не будет, его даже в тюрьму не посадят. И мы же видели этого. Трампа ведь накануне выборов осудили уголовно, то есть он является уголовным преступником. Америка выбрала уголовного преступника. Это никого не смутило. Вот. Ну и сейчас идет вот это, так сказать, понижение рейтинга, но это просто вот наносное, все те наносные голоса, которые получил Трамп 5 ноября, от него сейчас отошли. Но его цоколь электоральный его не покинет. Ну, вот вы говорите о том, что там Трамп сейчас может делать все, что угодно, и импичмента не стоит ожидать. Интересно, как будет разворачиваться ситуация в 2026 году, когда пройдут выборы в Сенат, и, соответственно, что с американской демократией, потому что, ну, то есть, получается, что Трамп, как бы на него, грубо говоря, ну, скажем, простым языком, нету управы, и в таком случае, как это может повлиять на мировую политику в том числе? Да, это большая опасность, она уже сейчас ощущается. То есть вот мы, допустим, видим, что демократическая партия в Соединенных Штатах Америки практически сейчас не существует. То есть ее не видно в политике, не видно в политике серьезных лидеров демократической партии, не видно новые лица, не видно сильных лидеров политических, которые хотят прийти на смену вот всем этим старикам, которые не смогли обеспечить победу демократов на предыдущих выборах. И ее не видно даже в Сенате и в Конгрессе. Да, потому что они могли занять более активную позицию, они могли бы, по крайней мере, предлагать какие-то законопроекты, чтобы ограничивать весь тот бардак, который устраивает Трамп, но они ничего этого практически не делают. Потому что сейчас в Штатах, в общем, довольно сложная ситуация. До меня доходят такие слухи. Я сам не американист, у меня нет большого количества знакомых, но у меня есть американисты знакомые, которые говорят о том, что в Америке сейчас вообще люди просто боятся, они боятся, что их посадят в тюрьму, что их снимут с работы, вот, и так далее и тому подобное. То есть, и поэтому, в принципе, пока что оппозиции Трампу нету. Кстати, почти нет оппозиции внутри республиканской партии, где люди, не согласные Трампом, существуют, реально существуют, в том числе и в Конгрессе. Вот. Но пока что расклад такой, что Трамп находится в эйфории. И вот его все эти проколы международные и внутриполитические в Соединенных Штатах Америки, они показывают, что он на самом деле, так сказать, не такой уж и сильный и далеко не успешный президент, потому что никаких успехов у него вообще нету, в основном только все потери. И все это дело проснется, на самом деле, через 1,5 года, когда будут выборы середины мандата, midterm elections, и вот тогда, судя по всему, поменяется большинство в Конгрессе, а когда поменяется большинство в Конгрессе, то появятся реальные рычаги законодательного ограничения деятельности.
Здесь, конечно, хочется еще понимать, как вести переговоры с Трампом, потому что вот эта его непредсказуемость там перед выборами, во время выборов, даже после того, как после того, как прошла инаугурация, была, ну, как бы на руку там даже Украине, потому что Путин, он не знал, как к нему подойти, как с ним разговаривать, и вот эта вот непредсказуемость, она держала так в напряжении и Кремль в том числе. Но сейчас похоже, что Путин находит какие-то там пути к Трампу, и, соответственно, Трамп очень быстро меняет свои решения. Вот встреча Трампа и Зеленского в Ватикане, она прошла хорошо, потому что на ней не было Венса и Виткофа, то есть людей, которые якобы влияют на мнение Трампа. Об этом пишет западное издание. Как вы считаете, вот результатом хорошо, что можно считать, исходя из тех новых заявлений, которые уже после этой встречи сделал Трамп? Ну, во-первых, есть много мифов по поводу непредсказуемости Трампа, потому что на самом деле очень многие вещи, которые он делает, он их объявлял, они у него в программе находятся и находились. Да, и он говорит, что чему вы удивляетесь, там какие-то люди, вот у него он давал большое интервью, не помню какой американской телекомпании, там пару дней тому назад, ему говорят, вот там люди разочарованы чем-то, а он говорит, а чего они разочарованы? Я об этом говорил, они за это голосовали, я делаю все то, что я обещал во время своей предвыборной кампании. То есть в этом смысле у него есть одновременно непредсказуемость человеческая, и при этом у него есть абсолютная зацикленность, опять же, такая почти психиатрическая, то есть если у него какая-то мысль зашла в голову, то есть вот он нам как попугай повторяет много лет, что если бы, значит, так сказать, он был бы избран президентом в 2020 году, то никакой бы войны не было, да, что это война Байдена, что Байден во всем виноват. То есть это абсолютные вещи, которые предсказуемые. И в этом смысле Трамп на самом деле легко манипулируемый человек. Доказательством является, кстати, назначение Венса, его коллистером, так сказать, его вице-президентом, человеком, который шел с ним в паре электоральной, вот, потому что Венс был человеком, который ярко и нагло критиковал Трампа, который говорил, что никогда не станет трампистом, а потом просто поменял на 180%, на 180 градусов свою позицию. То есть, в общем, Венс – это просто откровенная политическая проститутка, но Трамп не видит, что эта проститутка к нему присосалась. Вот. И с Трампом очень легко. И вот Путин это, кстати, использует, потому что Путин понимает, что Трампу надо подпевать, но у Путина в этом смысле преимущество перед Зеленским, потому что большинство зацикленных идей, которые существуют в голове у Трампа, они против Украины и в пользу Российской Федерации. Поэтому Путину легко подпевать Трампу, а Зеленскому сложно. Вот. И плюс, я с вами согласен, это я, кстати, говорил сразу прямо там, после субботней встречи, что именно отсутствие Венса на этой встрече показало, что Трамп на самом деле находится под очень сильным влиянием. И когда вот мы сейчас увидели, что нету Венса и нету Маска, и нету Уиткофа, то совершенно другой Трамп как бы получается. Кстати, Уиткоф, я так думаю, не входит в людей, в круг людей, которые влияют активно на Трампа. Уиткоф – это исполнитель, это человек, который, наоборот, Уиткоф сам рыба прилипала, это сам человек, который прилип к Трампу, и он просто исполняет волю Трампа безоговорочно, много лет, по всем, какими бы грязными схемами они занимались вместе. Он такой просто пудель, такой собачка, который за Трампом сделает все, что угодно. Венс в этом смысле совсем другое. Венс – это идеолог, у которого собственная повестка дня, кстати, существует. Он поэтому доказывает, что он не стандартный вице-президент. Обычно вице-президента мы не видим так активно в политике. И Венс понимает, кстати, Трампу надо опасаться Венса, потому что это человек, который заинтересован в том, чтобы Трамп сейчас умер как можно быстрее, и что Венс вместо него стал бы президентом Соединенных Штатов Америки. Ну вот после этой встречи Трамп снова сделал там ряд заявлений и говорит о том, что он спасает эту нацию, говоря об Украине, что Путин не посмеет захватить всю территорию нашей страны из уважения якобы к Трампу. Но вот по факту, даже с этим перемирием, а-ля перемирием на Победобесие 9 мая, Путин четко показывает, что он думает о Трампе в том числе. Как вы считаете, вот реально Трамп не видит
картины, которая складывается? Или все-таки что может не давать американскому президенту прижать Путина? А Трамп реально не видит. Я поэтому вам говорю про психиатрию. Трамп реально считает себя человеком, которого Путин очень сильно уважает. Путин издевается, это откровенно, над Трампом. Но кто же в окружении Трампа расскажет Трампу, как Путин над ним издевался на съезде РСПП? Эту пленочку Трампу никто не показал. И проблема заключается в том, что как донести до Трампа, что Путин над ним издевается, и что Путин его в грош не ставит на самом деле. Потому что Трамп ведь нарцисс, и поэтому он всегда считает, что все его обожают, все считают его самым умным президентом, самым великим президентом. Он сам это повторяет, и он считает, что и в его окружении все повторяют то же самое. Поэтому вокруг него создался такой мыльный пузырь, который, кстати, и вокруг Путина имеется. И Путину тоже никто не докладывает ситуацию, как она есть на самом деле. И Путину тоже никто не добавляет никакой критики, да, никакого свежего критического взгляда извне. И поэтому оба зациклены сами на себе. И для Трампа, конечно, и для Украины это огромная проблема, потому что вот мне кажется, что изменение тональности того, что говорит и пишет Трамп за последние 3 дня, произошло не только потому, что не было Венса рядом с Трампом, но, может быть, от того, что вот это моя версия, это у меня нет как бы доказательства прямого, но у меня есть ощущение, что за те 15 минут, когда Зеленский говорил напрямую с Трампом, возможно, он такую идею, что Путин его обманывает, Путин его не уважает, попытался продвинуть Трампу. Но эту идею надо Трампу рассказывать каждый день, и плюс подкреплять ее как бы доказательствами, показывать ему публикации, высказывания Путина, его смешки, вот эти вот гаденькие улыбочки, вот, и тогда он поймет. И вот если он это поймет, тогда он Путина сравняет просто с землей. Ну вот, знаете, вот мы с вами сейчас разговариваем, но такое ощущение, что как бы очень мало идет разговоров по сути, скажем. То есть такое ощущение, что сейчас вот эти вот просто танцы с бубнами вокруг Трампа и как его лучше умаслить. В первую очередь в Кремле этим занимаются. Ну и, наверное, что да, там окружение Трампа. Да, конечно, а это просто вот это психологический портрет этого человека. Всем понятно, что в Америке принимает решение один человек, несмотря на то, что существует институт еще и Конгресса, который может его контролировать, но они все тоже трясутся перед ним, я имею в виду республиканцев. Вот. Больше того, он даже поменял довольно много людей в республиканской партии, и там этих рейгановцев-то и настоящих республиканцев там уже почти не осталось. Вот. А все остальные занимаются тем, что они решают все свои проблемы. Никому не охота лишаться своих постов, своих привилегий, и поэтому все подпевают Трампу, и все поют под его дудку, и поэтому он сам, вот это вот, ну, классическая история голого короля, да, вот когда вот король, значит, идет голый, и все ему говорят, что нет, он одетый. Вот ждем этого мальчика, который крикнет, а король-то голый. Ждем, действительно, но сейчас пока Россия может манипулировать и благодаря тому, что Трамп сейчас, ну, вот, находится в таком положении, когда на него можно влиять. Песков говорит, что мирного урегулирования Россия должна достичь теперь с Украиной напрямую, а не с Соединенными Штатами. В то же время Россия должна достичь целей, якобы, которые были в начале СВО. Вот эти вот условия, фактически все те же, о них снова заговорил Лавров, и теперь условия, при которых, то есть есть список условий, но якобы Россия готова к прямым переговорам без условий. Вот манипуляции Кремля сейчас к чему такие? К тому, чтобы затянуть всю эту бодягу, потому что Путину сейчас не хочется никакого перемирия. Путину сейчас самое главное не разругаться с Трампом. Для того, чтобы не разругаться с Трампом, нужно делать вид, что он согласен на всякие там перемирия, без всяких условий, но одновременно они тут же выставляют условия. Вот. Потому что у Путина тоже, у него есть свой бзик. У Путина бзик следующий, который, в принципе, не лишен некой материальной составляющей. Он этот бзик озвучивал. Он говорил, что если Америка прекратит помощь материальную и военную Украине, то Украина будет разбита за 2 месяца. Путин это говорил неоднократно публично.
И у него в голове это абсолютно четко есть. То есть он говорит, он для себя считает, что сейчас самый классный момент, когда он может разбить Украину. У него сейчас синдром опять Киев за 3 дня. То есть он убежден, что вот сейчас без американской поддержки Киев за 3 дня, и поэтому он говорит, зачем мне перемирие, если я могу взять всю Украину за 3 дня. Потому что у украинцев нет оружия, чтобы защищаться. И это на самом деле тоже заблуждение, естественно, точно такое же, которое у него было в 22 году. Но в России нет ни одного человека, который придет к нему и скажет, что это заблуждение. И вот здесь каждый из них, Трамп живет в своем мыльном пузыре, Путин живет в своем мыльном пузыре. И единственное, что может, так сказать, заставить Путина, это жесткая позиция Трампа. А Трамп не хочет, на самом деле, жесткой позиции, потому что он симпатизирует Путину, он играет на его стороне. И он ненавидит Украину, потому что Украина поддерживала Байдена. Байден поддерживал Украину. Поэтому Украина априори плохая, потому что это страна Байдена. Вот в чем проблема. Поэтому я вам говорю, психиатрия абсолютная с одной и с другой стороны. То есть о том, что Европа может помочь Украине, Путин как бы не видит такого развития событий? Нет, он не видит такого развития событий, потому что он убежден, что Европа ничем помочь Украине не хочет. Потому что ему никто не говорит, что Украина сама производит до 40% своего вооружения. Он считает, что все вооружение идет западное. Ему никто не говорит, что Европа поставляет еще там 25 или 30% этого вооружения. То есть, грубо говоря, Украина своими силами плюс Европа – это уже порядка 70% того, что Украине нужно для того, чтобы сдерживать российскую агрессию. То есть Соединенные Штаты Америки – это всего лишь 25-30%. Вот. Но это критические 25-30%. Без них сложно. Вы это видели с октября 23 года по июнь 24 года, когда не были проголосованы очередные пакеты, и когда Путин продавливал Украину. А вы сейчас вспомните еще эту историю, когда Путин говорит, мы думали, что мы можем продавить Украину, а сейчас мы поняли, что мы ее можем задавить. Это у него ощущение такое есть. Ну вот еще как бы о, скажем, комичности и трагичности в то же время ситуации. В Госдепе Соединенных Штатов заявили, что следующие дни будут критическими для мира в Украине, и отметили, что ждут решения со стороны именно России. Вот эта вот позиция, когда мировой лидер ждет решения от террористического государства. Вот как вы оцениваете вот такую вот ситуацию, такую позицию? Ну, это, опять же, потому что она объясняется исключительно психологией Трампа. Это психология Трампа. Трамп симпатизирует Путину. Поэтому он делает все, чтобы Путину дать максимальное количество. Ведь обратите внимание, даже когда он написал последние там вещи, что Путин, там нехорошо, что Путин бомбит украинских мирных жителей, он же ведь какую оценку дал? Как это не вовремя, Володя? Как это не вовремя? Да, то есть я так тебе все сдал, я уже все уже сделал для того, чтобы тебе помочь, а ты тут не вовремя, значит, вылез со своими бомбардировками, и ты мне портишь всю картину, потому что у меня все-таки есть какая-то оппозиция внутри, у меня там есть какие-то христиане, которые говорят, что это не по-божески, у меня есть какие-то там внутри даже, значит, республиканской партии люди, которые говорят, что это не нормально. Вот, я уж тебе так все помог, но ты вот не вовремя вылезаешь, да? А вот Путину наплевать на это дело, потому что у Путина своя собственная схема, которую я вам проговорил, он убежден, что Киев за 3 дня теперь снова возможно. И поэтому он говорит, да нафиг мне нужен этот Трамп со своими этими перемириями, хотя когда я могу там скоро, вот через неделю, через 2 недели, через 3 недели, через месяц завоевать всю Украину. Трамп, Соединенные Штаты придерживаются этой позиции. Украина сказала о том, что мы хотим перемирия постоянного. Вначале нужно определить как бы условия прекращения огня на 30 дней. И начать можно, в принципе, там с сегодняшнего, грубо говоря, с завтрашнего дня. И это то, что сейчас поддержали Соединенные Штаты. Вот это предложение Украины. Путин в одностороннем порядке объявляет перемирие там на 9 мая.
Как вы оцениваете вот это вот перемирие в одностороннем порядке, как оно может повлиять на отношения между Соединенными Штатами и Россией? Ухудшится ли ситуация и может ли быть какое-то противостояние, ну, исходя из того, что или же Путин все-таки уступит и скажет: окей, перемирие на 30 дней, в итоге он его, конечно, нарушит, но тем не менее пойдет сейчас Трампу на уступки? Забудьте сейчас про Трампа. Сейчас мы живем 10 дней, которые могут изменить всю историю этой войны. Потому что Путин сам себя загнал в некий угол, в некий тупик, потому что он все поставил на празднование 80-летия Великой Победы. Ему нужно обязательно провести очень большие торжества. Ему хотелось бы, чтобы Трамп приехал к нему на 9 мая в Москву. Ему удалось заполучить Си Цзиньпиня пока что. Вот. И его это чрезвычайно важно, причем это важно не только для него, но он это хочет предъявить всему миру как доказательство того, что у него все нормально, у него все в шоколаде, к нему приезжают люди, он может проводить парады, и он на коне, у него все карты. И вот сейчас за эти 10 дней он страшно боится, что Украина просто испортит ему этот праздник, что Украина пришлет беспилотники прямо на Красную площадь, что Украина ударит чем-нибудь по каким-то военным объектам, по Кубинке, перед военным парадом, перед воздушным парадом на Красной площади. Что, не дай бог, что-нибудь такое там будет с Си Цзиньпинем и так далее. Уже Моди отказался ехать на 9 мая. И вот сейчас за эти 10 дней Украине надо, с одной стороны, развернуть огромную дипломатическую работу, чтобы ни один западный человек к нему не приехал, и не западный, иностранный человек не приехал, потому что нужно просто говорить, что в Российской Федерации идет война, страна находится на войне, это военный парад, то есть военная законная цель, и любые люди, которые приезжают на этот военный парад, ставят себя сами под возможный удар, который может нанесен не по ним, а по этому военному параду. Это сорвать очень легко можно, но для этого нужно использовать весь арсенал медийный и дипломатический. То есть по дипломатическим каналам их просто нужно предупредить, что вот Украина, так сказать, не гарантирует безопасность этих людей, потому что для нее война не останавливается. Вот, и поэтому Путину нужно кровь из носу это перемирие. Он поэтому, кстати, его предлагал даже и начать с 8-го, чтобы не бомбить даже Киев, чтобы Киеву позволить провести свой собственный парад и встречу с западными лидерами. Потому что он не может 9 мая ударить по Киеву, что несколько премьер-министров европейских стран, которые приедут к Зеленскому. Потому что тогда он просто станет человеком вообще не рукопожатным для никого. Тогда будет война, уже начнется открытая война Западной Европы против Путина. Вот. А Украина себе может позволить послать какие-то беспилотники. А еще интереснее было бы другое. Вот смотрите, что произошло на этих днях в Португалии и в Испании. Значит, блокаут, да? Вот представьте себе Москву, которая 9 мая вдруг в ней отключается вся электроэнергия во всем городе. Или там, по крайней мере, в центре города, Красная площадь и там все прилегающие кварталы. И все. И невозможно провести никакой парад, ничего не работает, телефоны не работают, связь не работает, ничего не работает. И все это срывается. И вот для Путина это будет ужасным ударом, жутким совершенно ударом. Причем желательно, что вот... Почему я говорю про блокаут? Потому что блокаут никого не убьет. Да, то есть там не будет никакого удара, там никаких беспилотников, поэтому Путин не будет грозить потом ни ударом орешником, ни ударом ядерным оружием там, и так далее. Просто нету электричества в Москве, и все, и провести ничего нельзя. Светофоры не работают, связь не работает, канализация не работает, вода не работает, ничего не работает. Значит, эти самые звезды на Кремле тоже не светятся красным светом, рубиновые. Вот, вот это была бы идеальная штука. Ну и плюс к тому же, значит, чтобы ни один значимый человек на эту Красную площадь не приехал. То есть вот сорвать поездку Си Цзиньпиня, а для этого очень просто на самом деле, потому что по дипломатическим каналам ведь китайцам надо сказать, смотрите, если что-то произойдет и что-то случится с Си Цзиньпинем, то Трамп будет очень рад. На самом деле Трамп это ни в коем случае не затронет, потому что вы сейчас находитесь в
в состоянии войны с Соединенными Штатами Америки. Поэтому Соединенные Штаты Америки в этом смысле осуждать Украину за то, что она там убила Си Цзиньпиня, не будет абсолютно. Вот. Это ваши проблемы. Вы сами думали, куда едете. Вы едете в военную страну в место, где проходит, которое является законной военной целью. То есть, на самом деле, вот эти 10 дней – это абсолютно критические дни для Путина. Ну вот хочется понимать, вот лидеры, которые туда приедут, за какие такие плюшки они готовы рисковать фактически жизнью? Все очень просто. Во-первых, все страны СНГ, они просто живут за счет российского рынка, и поэтому они боятся потерять этот рынок, и боятся Лукашенко, боится потерять просто дотации. Больше того, наверняка не каждый, кстати, из них высоганили себе какие-то, может быть, кредиты дополнительные от Путина за то, что они туда приедут. Плюс есть некоторое количество людей, которые просто считают для себя почетным приехать, вот типа там венесуэльских, никарагуанских, кубинцев, там вьетнамцев каким-то, и без разницы на самом деле, куда они едут, потому что они считают, что это принадлежность к высшим слоям, потому что большие страны их приглашают, потому что так про эти страны никто ничего не знает и так далее и тому подобное. Ну и Фица с Орбаном, которые играют свою собственную роль, и для них присутствие на Красной площади – это такая плюха своим коллегам по Западной Европе, в Европе, чтобы показать, что вот они тоже значимые какие-то люди, там, и, возможно, сербский президент. Вот. Но сербский президент за это может поплатиться, потому что ему уже не раз говорили, что Сербия может остановиться процесс ее принятия в европейское сообщество. Вот. Так что у каждого есть свои интересы. И я не понимаю, зачем это нужно Си Цзиньпиню, строго говоря. Вот один человек, которого я совершенно не понимаю, зачем ему это нужно, это Си Цзиньпинь. Всех остальных это понятно, это просто интерес. У меня сейчас вот буквально не так давно появилась информация о том, что Украина должна подписать, Соединенные Штаты и Украина должны подписать соглашение о полезных ископаемых. Как вы считаете, вот этот документ, чем он поможет нашей стране в борьбе против России? Потому что говорят, что Украина действительно получит серьезную поддержку от Соединенных Штатов. Нет, я думаю, что этот документ нужен только для того, чтобы Трамп перестал третировать Украину так, как он ее третировал 28 февраля в лице Зеленского. Исключительно для этого. Потому что, судя по тому, как этот документ готовился, Украина выстояла в жесткой борьбе, настояла на своих интересах, максимально сократила всякие там претензии Америки на то, что у нее какие-то, 350 миллиардов вложений, за которые Украина должна якобы расплачиваться своими полезными ископаемыми. То есть в этом смысле документ вполне себе, судя по всему, проходной. Вот. И плюс я вам напомню, на самом деле, что не стоит бояться подписания этого документа, потому что есть Венская конвенция 1969 года, о международном праве на международные договоры, которая признает, что вообще подписание любых документов со страной, которая находится в состоянии войны, это все ничтожно. То есть на самом деле Украина сможет в будущем, даже если это ей очень сильно не понравится, расторгнуть этот документ, точно так же, как Трамп, например, игнорирует подписанный с Соединенными Штатами Америки 10-летний договор о взаимопомощи с Украиной. То есть правильно я понимаю, что сейчас это такой момент чисто для успокоения Трампа. И, скажем, если у него пройдет это подписание, то что будет дальше? То он просто как бы отстанет Украине, как вы видите, начнет помогать нашей стране? Или же это может быть просто вот для него такой экскьюз перед своими же американцами, что я могу сейчас отойти от мирного соглашения, там, скажем, не получается, но все-таки я своими усилиями там подписал вот эту договоренность, которая была очень важна для Соединенных Штатов. Ну, это может быть и так, но с другой стороны, надо посмотреть, мы пока еще не видели этого соглашения, да, мы не видели, какие там статьи, какие там галочки, может быть, где-нибудь там написано, я надеюсь, что написано, что если Соединенные Штаты Америки, там, допустим, там, не помогают Украине, то этот договор считается нулевым и аннулируется там, и так далее.
То есть это тоже, кстати, такую статью надо обязательно вносить, если она не внесена. Но я боюсь, что говорят, что это соглашение должно было быть подписано сегодня. То есть в то время, когда мы с вами записываем эту передачу, возможно, оно уже подписано. Вот, а дальше мы будем его, если у нас будет возможность прочитать полный текст его, то тогда мы можем проанализировать, какие там сильные стороны, слабые стороны. Но мне кажется, что украинская делегация довольно долго сопротивлялась, несколько недель, если не месяцев, и что этот документ в итоге получился вполне себе проходным. Сергей, спасибо вам большое за этот разговор. Зрителям нашим напомню, Сергей Жирновок, сотрудник КГБ и службы внешней разведки, был гостем этого стрима. Пишите свои комментарии, что вы думаете о нашем разговоре. И, конечно же, ставьте лайк этой трансляции, чтобы это видео увидело как можно большее количество людей.